Ракетку возвращаем. Стас, еще один. Можно мяч? Конечно, можно. Спасибо. Это же не мой мяч. Ладно. Потому что техника все такая. Ключики возвращаем. Вот так. Олег, не верь ему, не верь ему. Он обманывает, не верь ему. Просто любопытно, почему? Вот со мной всегда так? То есть это 1-0. Да, Саша, что ты прыгаешь? Я спокойно. Не попал, что ли? Нет. 1-1. Хватит. О, хороший. Один было? Не было. 1-4 было. Как можно пальцем попасть? Саша Черкова можно, к сожалению. Вы выиграли? Поддались. Не 2, да? 1-6. Или 2. Кажется, 1. Сильнее, да? Ну, блин, ну как я могу
Маленький? Которым я приехал в начале сада. А, который играли? 6-4. Андрей, вызови какое-то это слово. А я уже сказал, что Давай, туда. молодец. 6-4. Сука, папа. 7-4. Не стыдно? С тобой. Наоборот. Давай, давай. Ну что ты попал, а? 5-7. 5-7. Как было поиграть? Еще не 8 марта. Это самое, с подарком, как говорится, слишком поспешил. Сегодня еще можно было выиграть. Все это закончилось? Нет, это я так понимаю, что ты на 21-ю позицию. Зачем? Сюда. Ну, я так думаю. Почетно. Я вот не за что я за 13 говорится. Даже не знаю, стоит ли биться за 13 или сразу занять 14. Стоп. Ну, мне по сетке не повезло. 7-9. Все, кого я с удовольствием обыграл, Чё? Давай, давай. Жаль, я бы Девчата, 3. Кроме что-то посмотрел. 8-9. 9-9. Да сволочь, зажал меня корпусом, он бьет. 9-9 было. А что ты взял? Чем подашь? Ой, еще раз. 9-9 было. Сейчас 10. Я всегда готов. Отлично, сейчас. Потому что играть не умею, поэтому всегда готов. Так, ваш Кузнецов, 3-2. А ты как? Выиграл? Без шансов. 3-1. Пойдемте биться за почетное 13 место. Правильно там Андрей вызвал или нет? Он сам себя вызовет. Да, да. Дима, ты проиграл. Андрей, это все правильно. Не первый день. Красавчик. Баланс. Великий баланс. Чоу, давай, давай. Меньше. Давай. Ты чувствуешь руку? Издевается вот это, издевается. Руку не чувствую. 2-0 мою. Взял. Ну ладно, сейчас. Давай. Олег. Секундочку, Олег. 3-0 я выиграл. Давай, ну ручку. Крючков! Лыков! Давай. Попади в стол! 1-0. Да ну вращение, дичайшее вращение. Такого вращения. Когда? Зачем что это? Что за дело? 1-2, молодой крик. Давай, давай. 3-1.
4. Но почему не 4, Влад? Вот сам себе режиссер. Кого это вообще? 6, 10. Вот он издевается, понимаете? Довел до баланса. А у нас полуфинал. Унанян Гарик, Киев Роман. Полуфинал. 6.